есть в жизни в моей, любовь моя, красавица такая. Ребята, вот вы видите, за что Танюшка деньги получает? Вот за это. Она, видите, какая у нас? Работящая. Светка, вставай, да? Блядь, сломаешь его нахуй? Да ты его сейчас попал. Пошел. Дед, а ты ему вставляй нахуй. Что, как домкрат его, блядь? Затопчет. Нихуя себе, блядь. Высокий, да? Буду встал, блядь. Рыжий, ты не разговаривай с нами, там, в ток не попади, нахуй. Давай забивай нахуй его. О, бля, как хорошо вошел. Да. Там на третьем этаже никто не живет хоть нахуй. Только не забудь его загнуть. Сыгран. Я притана. Залезай. Ага, отрезал. А ты другой. Давай дальше его нахуй. Дальше забивай его нахуй. Вовки, нахуй его. Они, блядь, как на платформе, блядь. Давай сейчас списывай. Накинули ему, блядь, ты заебал, скажи, блядь. А ты сейчас, давай ты бульдог, он отдохнет пока. Давай сейчас ты бульдог, сейчас Вовка тебе. Вот так она. На плечи садись. Дед, иди вставляй ему. На плечи просто садись ему. Домкрать его нахуй, дед. Давай, она. Давай, бульдог, стой. На голове. Высоко. Дед, ты держи, блядь, рыжего. Давай. На плечи. Он санки нахуй. Танька, иди сюда, он на тебя падает. Ты мягко, он на тебя упоет нахуй. На титьке ее упоет. Все, бульдог, стой, блядь. Эти люстры. А там тресло это, блядь. Да он сейчас. Рыжий, себя не ударь, блядь. Ребята, ну где такое увидите? Только у Павла Васильевича на канале, блядь. Электрики, блядь. Ебаный нахуй. Ну штука только ебучая. Нормально идет нахуй. Да заколачивай быстрее. Нихуя, Андрюха стоял, когда, блядь. Нихуя, блядь, Вова летал. Да, ты не торопился нихуя, блядь. Я кирпич, блядь, его убил. Стой, не пизди, давай. Стой, аккуратно, Вовка. Вовка, держись за гость крепче, нахуй. То вдруг бульдог, блядь, тебя не выдержит, нахуй. А ты, Серега, иди, стой, это, с крыши там, загибай гость, нахуй. Стремянка нахуй. Бульдог, что в следующий раз принес это, блядь, стремянка нахуй. А тут почему в обои клеить? Свет, давай. Свет. Давай нахуй, бульдогу. Бульдог, крепись, ничего страшного. Аккуратно не задень себя. Да. Блядь, бетон попал. Блядь, бетон пошел нахуй. Перфоратор неси, блядь. Давай нахуй. Понимай. Давай люстру. Была это вон. Люстру давай. Люстру давай. Люстру давай. Это съемки на тебя. Не, бульдог, блядь, в каске. Подожди, ты давай. Вот так ее, так я оставляю. Бульдог в каске, ничего страшного. Бульдог каску одел. Лампочки ставьте хоть. Бульдог, блядь, немножко устал. Бульдог, держись, нахуй. Бог терпел, вам велел. Ты прыгай, давай, быстрее. Забивай, верни. Бульдог, ты сегодня стремянка, так что не пизди. Стремянка не умеет разговаривать. Нет, извини. Висит, нахуй. Бульдог, только тихонько. Бульдог, ты сегодня стремянка, ты не должен разговаривать. Стремянка, пиздец. Давай, рыжий, теперь ты. Бульдог, говорящая стремянка. Сейчас дед сейчас наклоняется. Давай, деда, на деда вставай. Ты сидел плевшивый, ты стремянка, блядь. Ты сейчас, слышь, Бульдог, ты сейчас реально стремянка. Разговаривай с ним. Я сегодня, блядь, боялся, что ты пишешь, я тебе уже упал под нахуй. Ты пишешь, нет. Видишь, нет? Кучки деды, блядь, разворачивай. Ой, блядь, ребят. Ну, дед, такой вид. Шика все-таки, блядь, повесить сейчас плюс все на. Заебали его, блядь. Все, вести нахуй. Все. О, все. Иди, включай. Включай. Вешайте бельё на ёбку.
Оно пойдет, надо еще гость. Штукатурки наелся, ебать его. Надо, Серега, еще один гость бить нахуй. Это как его? Серега, слышь? Стремянка. Серега, включай свет. Серега, слышь? Да. Ну, понятно, кушай. Ты штукатурку кушай, будет. Стремянка молчать должна, блядь. Не, ну лампочка вроде горит. Рыжий, блядь, полспинный размер, блядь. Чем он, блядь, потому что можно, нахуй. Ой, блядь, ладно, на сегодня закончили, поехали нахуй, бля, покажем свой квадрат нахуй. В следующее воскресенье приедем, обделите, шлите. Или покрасим, или обои решим, не знаю. Можешь обои покрасить, да, Танюшка? Шпаки нахуй. Ты, блядь, ты тебе себя хватит, ты стремянка нахуй, тебе хватит. Ты не будешь шпателем нахуй. Надо туалетку найти. А то стремянцы будут по всей хате бегать нахуй. Таскать его, как стремянку туда-сюда, обои переклеивать. Ходячая стремянка, блядь. Тань. Ой, Таня, Свет, а ты потом хорошо подметишь, чтобы обои достелили здесь, мазали, понимаешь? Газет мне еще. Ребята, как думаете, ребята, она сделает это, что-то молча так, ну. Пошли, Серега, пузырек тебе дадим. Чего, дед, смотришь? Только ходишь, смотришь. Да, он только он выпил и дальше смотрит. Он выпил и дальше смотрит, да? Живет, видишь? Иди ты нахуй, рыжий, блядь. Ну ты что, блядь, покажешь на свой бомбалюк-то, нет? Это ты так и говорил? Свет, я даже там не буду сейчас. Это он, блядь, смех и грех. Чего, Люстр? Четыре мужика Люстр повешать не могут. Охуеть, обалдеть. Будок, спина не болит? Четыре мужика в доме Люстр повешать не могут. Да хули подключать, мы ее повешать еще не можем. Четыре мужика. Там все не только подвесить. А там, дюпель на балан, дюпель, проволоку намотать, да все какую-нибудь нахуй. Ай, потолок нахуй упадет нахуй. Вы подсоединять еще надо было стремянку. Дед, ну скажи честно, правильно повесили или нет? Кому надо стремянку, выставить бульдога. Да, ребят, ссылка будет на бульдога в описании. Звоните. Стремянка. Если есть. Говорящая стремянка, блядь. Сам придет, сам, блядь, поможет, да? Все, что, неправильно думаешь? Фаза перепутанная? Нет, правильно. Нет? Что, допили это уже? А там? Вон там, битый. Битый. Битого. Не битого везет, да? Возьмите эту, завяжите. Проволоки. Проволоки. Как я сказал, правильно, ну. Все. И все, я так же говорил, бульдог. На дюпель на обувь. Ну, давай нахуй, на колячке вставай, я на тебя залезу, буду там заворачивать. Должна воздух, два контакта нахуй посоединить вот сюда и все. Не, будешь место у нас как. Там, блядь, фаза и ноль нахуй. Ну, штуки, это, ну, штуки той. А он идет где нахуй, переменный. Вот, а? Перемены его. Ладно, вот когда я подключу там. Когда на башку нахуй ебнется. Вот когда я подключу, вот тогда другое дело. Да, будет постоянный нахуй. Тогда будет постоянный. Там я вот убеди сюда, я вам с этой башку. Давай, забыл. Давай, иди сюда лучше. Схему. Схему рисуй. Нет. Опа. Вот видишь, да. Видишь, здесь было две пробки. Я пробку одну выключил, включил автомат. Угу. Все. Он когда, допустим, вот сейчас я тебе скажу, он когда свет будет подключен, если где-то замкнет нахуй, он автомат, автомат отключается. Да-да-да. Полностью. Это старый, это там еще отечественный. А может. Когда вот так снимает, вот так делает. Сразу брус включается. Фаза включилась. Ладно, бульдог, одевайся, пошлите. Поехали. Рыжик, одевайтесь. Танька, одевайся. А что, опять у меня кто на коленях сидеть будет? А, нет? Да. А ты кого посадишь? Деда посадишь на коленке? А. Серега, пошли, я тебе пузырёк дам там. Сейчас еще не оделись. А? Не оделись, пойдёт. Свет, не забудь обскоблить. Сиди на воде. Да, на воде нельзя сидеть, нахуй. Лягушка. Да обдеру что-нибудь, найду ли чем-нибудь обдирать? Останешься, может быть. Останешься, обдерешь, дед, но что тебе хуй делать-то? Что тебе вон на броду подошел? Ты подземельный бомб. Подземельный? Или надземный? Подземельный. Вы меня не путаете, да? Скажу, я не квартирный, да? Бомб. Нет, я в квартире-то прописан. Сейчас ты у Рыжего прописан в бомбалике. Сейчас у него. Рыжий. А мы его дома держим. Рыжий, у тебя что, я не понял, бомбалюк-то резиновый, что у тебя столько прописываешь к себе? Не, я говорю, прописываешь бомбалюки у себя столько людей. У тебя что, бомбалюк резиновый? Кого? Почему? Резиновый бомбалюк у тебя, что ли? Вот так. Что ты понимаешь? Давай, одевайся нахуй. Нахуй нужно,
да? Молодец. Возьми свёртка себе. Че, нахуй, нахуй старый нужен, да? Да. От него, блядь, толку-то никакого нахуй. На улице еще хочу посидеть, на полянке. Сейчас поехали, блядь. Поехали сейчас к бульдогу, съездим, это, покажет вам свое жилье, нахуй. Если он, конечно, не обманет нас, нахуй. Ну-ка, а шапки нету, деда? А есть у меня. Шапок у нас там много, блядь. Есть у вас шапки. Вот, что, опять мыться? Придется на колонку, что ли, идти? Не, какую-нибудь, это, легенькую, а то там, блядь, в шею его заебали, говорит. Ну, в шею, блядь. Нету. Не пиздец. Ну, говорят, сними шапку, люди не верят. На, смотри. Да вон они, блядь, смотри, гниды, блядь. Да что ты говоришь? Да вон же, блядь. Да что ты говоришь? Нет. Бери его нахуй, то он весь в гнидах, нахуй. Ага. Нету. Куда они нахуй делись-то, блядь? Ну, у меня там в уши ушли, что ли? Я на вас это побрею. Серьезно, нет. Почему нет? Че ты? Если есть, я бы тебе сказал, да, есть. Шампунь, лошадиная сила? Ой. Шампунь на месте. Пока. Ну-ка, Светка, посмотри, есть у нее в шее, нет, Светка? Сейчас скажу. Сейчас, Светка, Светка, блядь, она в шее-то. Нихуя там, видно же, сразу же прядишь в шее, блядь. Есть? А гниды есть? Вон, одевай. Есть гниды? Да, вот. Гниды. Не да, надо. Вот. Так не надо. Один не говорит надо, другой говорит не надо. Возьми, что ты в этот полегче, блядь. Конечно, что, блядь, у меня дома есть. Дома, блядь. Дом-то у тебя дома нету, блядь. Четыре шапки. А ты в одной ходишь, блядь. Не надо. Не надо, нахуй. Не надо, скидывай. Давай, давай, нахуй. Не надо. Надо, блядь, ты уже весь в шах, нахуй. Ага. Вот, блядь, заебись. Серёг, нахуй её за борт. Подожди. За борт, нахуй. Не надо, сказал. Надо, дед, блядь. Вот, блядь, заебись, нахуй. Давай гвоздик неси, гвоздик, прибьём её, нахуй. Сейчас все твои девки будут. Да нахуй. Он в этой вши лучше живут, нахуй, блядь, теплее. Нет, нету. Ну, сейчас сало гниды есть, блядь. Свет, давай закурим. Есть. Покурим, а? Я ж тебе говорю, есть, ты чё хуйню занимаешься, ты не веришь мне. Брей, нахуй, на волосы, и всё, бухай, брей его, нахуй. А то там, блядь, хули делать-то, блядь? Развел бы тебя. Ну, вот ты, блядь, бухого тащат, наверное, домой тебя они. Твои голову бомбы взот, они за волосы тянут его. Не-не, пока. Они, короче, ну, на шести ножках, раз, такие, о, Толян спит в шапке, заебись, можно покушать. Не, Толян, наверное, голову ребята вот так в бомбулюк ложат, они его хуя за волосы и тащат, он сам пьяный. Я, блядь, ложусь, хуя просыпаюсь, не понял. Ну что за хуйня тут? Это Толян, Толян что ли ползет? А вон с него ползут, нахуй. А с тебя не ползут. А с меня не ползут. Батл. Ты каждое утро, блядь, снимаешь трусы и смотришь. Конечно. А что я, в шаг должен спать, что ли? Не, там в штанах-то штанах-то мандавошки, нахуй. Нахуй они не нужны, в шее, ёбаные. Тоже? Тоже в шее? Белевые. Есть у него? Ты-то хули, ты спишь, хули нажрался, плов, забить. Ой, я встать не могу, я то не могу. Я что, я в шаг должен спать, что ли? Нахуй. А он посмотрел, их нету, и дальше спит надо. Конечно, я трусы снял, нахуй. Голожопом, раз, посмотрел. Так, если есть, все. Съел, нахуй. Шмотки, нахуй. У меня еще там две футболки. Вот, еще вещи, что я нашел. Что это? Вот, а? Ну, ночью выходить не видно? Дед, не обижайся на рыжих, хуй ты обижаешься? Я не издеваюсь. Не издеваешься? Так это... Вовка издевается на тобой, хуй он убьет. Пусть издевается. Что ты беспомощный, он тебя, видишь, троллит нахуй. Вшивый, вшивый тебя. А сам там он чё? Тоже вшивый? Конечно. Ребята, конечно, все вшивые нахуй. Ребята, пишите в комментариях, что дед охуел обзывает. Рыжего шивым, нахуй. Да если хули в бане ехали, нахуй, как-нибудь. В этом подвале. Ты вшивый? Вовка, одевай тоже. О, тоже вшивый. Нет, ты вшивый, да, я тоже. Я уже заебался, шмотки выкидывал все. Я тебя подносить еще. Еще нож в шее. Еще в шее пошли. Не, в шее не даст. Светка, что-то какая-то это. Зависла, блядь, висит, нахуй. Светка. Фонарик положил, батарейки нахуй вставил, нахуй. Здесь оно закрепляется, все, одел нахуй, ночью нахуй прыгнем нахуй, шеи там же не видно, а в ши? А металл-то собирать, а в шеи какой-то чего-то есть? На. Ночью будешь смотреть. Штаны раснимешь и по фонарикам будешь под домошек смотреть. Давай, одевайся, Вовка, бери деда в шиву. Сейчас опять долго будете, блядь. Давай, жопа, говорит, у меня чистая, блядь. Слышь, жопа у меня чистая, блядь, все грязная, жопа чистая.
Тетка, ну давай на воскресенье, чтобы все было добро, не забудь. Служба. Да, целуй деда. Макара нахуй. Губошлеп, точно губошлеп на воде. И вот сбоку так сделай, как ты делаешь. Смотри, сбоку какая. Как тебе сделать? Я тебе могу по-всякому сделать. Ну как сделать? Дед, ну что ты говоришь, ну сделай хуй. О, это точно как бульдог нахуй, дед. Давай бульдога забирай, поехали нахуй. Бульдог, поехали. Бульдог, ну, курточки нахуй. Киса, пошли, мы тут пузырек дам. И куда мы лезем? Да влезем, мы же ехали. Танюшка компост, что ли, отжала там, блядь, Танюшка, блядь. Кого? На воскресенье, не забудь. Деда поцелуй, дед. Воздушный поцелуй там ему. Воздушный поцелуй. Киса, пошли давай. Давай хозяин дома провожаем. Ну все. Все, открыто, Танюшка, блядь. Бульдог, где ты на коленке посадишь? Он, а он тоже вшивый хуй. Вам похуй сейчас. Танки, почистил. Надо это бульдог сесть мне на коленке, он сам и этот чистый. Бульдог? Да. Но и он ко мне на коленке сядет, а я к нему. Да, я не знаю, что ты какой-то. Бульдога. Бульдог сейчас поехал, дом покажет нам свой. Дед его потом арестует, этот дом нахуй, да? Дед? Прихватизирует его. Блядь, бульдог в натуре фраер, блядь. Ему хуй скажет, что он, блядь, бомж нахуй. Бомж, а вот. О, бульдог, а вот не веришь, что ты бомж нахуй, понимаешь? Да. Я, что ты бомж, не пиздишь. Да, и такое, почему? Они не видели, потому что таких не надо. Чистый, да? Так, вот сюда садись, я сюда на коленке, а они все туда. Блядь. Дед, у вас там есть выбить что? Дорогу. Рыжий, на. Полу в багажник, блядь, а то опять не дает. Шапку сними, блядь, да. Шапку сними, иди туда, мать, шапку сними. А, не видишь, да? Киза. На, давай, все. Почистишь, понял, там? Сенка, подготовьте к соседей. Ну все, ладно, давай, беги, там денег дал все-таки. Понял. Давай, снимай дубленку свою. Давай. Нет, да залазьте, влезьте, блядь. Дед, снимай, а? Снимай. Ты что, ты раздешься вообще, что ли? Без трусов, что ли? Трусов, нахуй, блядь, целая пачка. О, блядь, Вовка, вот там носки вам же, блядь, ёптай, с бульдогом. Подогнали, блядь. Вовка, тебе носки пару и бульдогу дай. Вам Димасик с Маринкой подогнали. И тебе? А где это? Ну, только две пары, нахуй. Ребятушки, ну что, бомж машину в деле, нахуй? Едем все нормально. Все едем, нахуй, все загрузились, нахуй. Танюшка счастлива, бульдог рад, нахуй. Потом все, на... Какое? А потом я там... Автобус, бомб. Знаешь, это... Автобус, бомж, автобус. Блядь, наверху проедем, нахуй. Че? Так, ребятушки, вот здесь, а мы разберемся. Все, ребята, едем. Что бы ты в бульдоге делал? Ну-ка. Что есть в этой жизни? Да. В этой жизни есть то, что есть в этой то, жизни. Что ты нет. Не сможешь предугадать. Там это а пара. Что сможешь ты предугадать? А пока. Ты никогда там ничего не сможешь там, предугадать. Бульдог, куда хоть примерно ехать-то? Не уйдя по бульдогу. Все нормально. Нормально вставил дед рыжику нахуй. Все нормально, дед там вставил, по ходу дела. Я его там пристроил нахуй. Так дед уже пристроил там рыжик уже. Да. Рыжик да, держится да, уже да, там. Да, нормально да, так. Ты присунул? Дед счастливый. Ничего. Пойду в этот ебаный. Реабилитационный центр, блин. Нет. Там мужики вас ждут. Не пойду. Кодироваться пойдешь? Нет. Давай мы тебя увезем в реабилитационный центр. Нахуй мне нужно? Так как, блин, отдохнешь хоть в шее, блин, не избавишься. А, подсижешь что там. Тебя на работу заставлять не будут. Ну. И давай, на лесоповал тебя увезем. Я вам пойду на черемшу там покопаю на горбочку. Вот давай, рой нахуй. Копай нахуй. Шивы. Не пусть. Копай нахуй. Лето начнется, и в шее не будет. Да. Все, нахуй. По ходу дела между дедом и рыжей пробежала черная кошка нахуй. И вот была. А что ты нет? Будешь делать? А? Огороды копать что-то все да, а что? Вот и рой нахуй, они мне нахуй эти огороды не нужны. Дрова буду колоть. И дрова коли нахуй, бабушкам, они мне в рот бабушкам, не да? Лось. А? Бабушкам? Надо же бабушка. Давай мы тебе бабушку найдем. Чего ты, бля, кушай в лопатку? У меня
меня кинул. Че, и палку с утра кинул нахуй, пошел в огород копать. Что, ножки привязывать или вилку привязывать? Карандаш нахуй. А карандаш нахуй привязал нахуй, и похуй нахуй. Нахуй, тыкалку нахуй купим, вон они тыкалки-то. Да везде их продают. А и он быстро, говоришь, нахуй, блядь, деревянный. А? В Казанова продают. Ну а в Казанова насадку возьмешь, да и все там. Хулиды. Ну, ребята, едем к бульдогу, сейчас посмотрим, где бульдог живет. Мне сказали, не проедешь. Че, рыжий, тебя писька стоит, что ли? Да, у меня хуй-то стоит, как сабля турецкая. Ха, там дед ему, ребята, похвалил по нацату, щекотит нахуй, членчик. Че, она у меня нормально стоит. Видите, нормально, дед ему нормально там запердолил, блядь. Просто дед ему щекотит нахуй. Это утро нужно залезть и нахуй, блядь, на что-то, блядь. На деда? А. Хули там на деда, хули, письку дрочу, блядь. Хуеплёк последний, блядь. Кто, дед, что ли? Я нахуй, хули. Я, ну, дед письку дрочу. Чё я дрочу и похуй, а чё? Эй, нахуй, ты не стесняешься. Деда не стесняешься, что ли? Да мне похуй, нахуй, спит, нахуй. Ты хоть, запит нахуй. Ты хоть никуда не сдачиваешь там, блядь? То, блядь, как понравилось, блядь, деду лицо, блядь. Да не, я вон туда в уголок встал, нахуй, подорчил, нормально. Все будет. А что ты к деду жопу поворачиваешь, когда дрочишь или нет? Не, на коленке встал, подорчил и спать лям. Утром, Вова, вставай! А ты, надо по входу идти, блядь. Да иди нахуй, я говорю, поставь. Я дрочу, пошел, блядь. Кончил, блядь. Я кончил, спать хочу. Я целый день бабу ебал, блядь. Дунька Кулакова целый день ебал. Дунька Кулакова, блядь. Я похуел. Пиздит? Нет. Женя. С женщиной? С женщиной разговаривал. Хоть там в Бухине. С женщиной разговаривал. Она такая говорит, а че, Вова, а как это, письку-то ты дрочишь? Я говорю, ну ты вот нахуй, разденься нахуй, договор. Лекса моя, я тебя отъебу, и будет хорошо. Оно, как бульдог так слушает, рыжего, как учится, как правильно дрочить. Ребята, ставьте лайки, кто не умеет дрочить. Вовка научит. Природа зимой. А зиму надо кому-то рассказать. Если мы тебя будем разговаривать, то ты или его, или кто-то. Школа дрочения от рыжего Вовки. Ну и чё, Вовка, чё говоришь, как на колени встаёшь рассказывать, там людям интересно же. Чё, на колени встал, подрочил нахуй. Не, а чё ты представляешь что-то себе? Ну, женщину любимую. Какую? Таньку, что ли? Не. Деда? Не. Новика? Не. Кого, блядь? Надюха. Бульдога, что ли, вспоминаешь? Не, Надюха, которая первая любовь. Я так сказал, что на меня тоже дойдёт. Надька. Птицефабрика, Репчинская, кудахта, тише. Ты нахуя рекламу делаешь, блядь? Ребята, кудахта, тихо. Ребята, антенная реклама, блядь. Яички, потише. Ёбаный нахуй. Рыжий, ребята, на бульдога нельзя, что это дует, ту же песню поешь, тише, тише. Ты чё, блядь, одна песня. Да какую-нибудь другую бы песню бы сообразил. О, сейчас. Давай, думай, мозги включай. Дед, ну ты... Че, хочешь слушать песню? Да, хорошо. Давай, дед, ему впердель ему нахуй, чтобы ему, блядь, по самому не хочу. Может, вы не слышали это. Ну-ка, давай. Пара деды, запряженный за... Да, я уже слышал. Ты слышал, мы-то нет. Давай, дед, пой дальше. Красиво поешь, дед, голос у тебя охуенный. Дед, успокойся, спой. Не хочешь? Что, я попрошу танцевать. Эй, какой нахуй? Нет, танцуй тогда. Да кого дети танцевать-то? Как, вы же в автобусе едете, ёпта. У меня, где деду 95 лет. 95 лет. Все же танцуют? 90 лет. Он говорит, танцевал нахуй. Во! 90 лет. Вот здесь, здесь грелся я, 95 лет. Здесь, ну, помнишь, здесь да, Игорь с Николой сожгли. Да сожгли его. Не, вон там труба была. У меня так круто. Я не могу тут. Да не надо, ты сиди здесь, сиди. Сейчас мы быстренько сходим. Дед, что, нормально там, рыжий? Мягенький? Нормально. Нормально, рыжий? Это, когда дед, блядь, теперь дед рыжика воткнул нахуй. Вот видите, там вот.
Горячая вода, нахуй. Все, пошли, понял. Ладно, бульдог, понял. Все, ребята, здесь бульдог уже. Что? Чего, да, там? Да, блядь, бульдог, блядь, какой показался. Вот, видели все, где сидели все. Где, блядь, опять? Давай, на кукан рыжего насаживай. Конечно. Рыжики, давай сейчас ты, рыжий, сейчас ты давай деду на колени сиди. Ой, по очереди, блядь. Да ебаный, блядь, подожди. Что такое там? Ну я не залезла, блядь, я не могу. Ну так да, худеть надо, блядь. Закрывай дверь так и здесь. Так давайте двигайтесь, блядь, так, чё? Да. Так, у меня жопа-то на улице, блядь, вся. Так надо худеть, Танюшка, тебе, блядь. Блядь, так худею. Будто я много ем. Да нет, жир до хуя, да? Да, блядь. Захлапывай её нахуй. Да, блядь, жопу надо хлапывать, ты что ли, блядь? Нахуй чё? Ты сейчас допиздишь, нахуй. Танька похмелилась. Всё, нахуй, не грубите, нахуй. Ладно, поехали по старшему случаю. Рыжего-то с дедом завезем нахуй, да, Рыжик? Да. Ну, блядь, дед, блядь, да. Рыжиковским голосом, да. Блядь, дед, ты что, чесноком нажался, что ли, сука, блядь, вонище? Я чесноком не пью. Ты заебал, блядь, нахуй, блядь, жрёшь чесноком, блядь. Он говорит, чесноком, блядь, не пью. Чесноком не пью, нахуй, чесноком. Пьёт, нахуй. Пьёт чеснок, сука. Блядь, дед, блядь, пердит, нахуй. Знал же, что он на съёмке поедет, блядь. Дед чесноком наелся, блядь. Охуя наелся, блядь. Витаминов, что ли? Люблю. Любишь? А как столько мудрёт, не знаешь, что ты любишь, что все любят. Чеснок я люблю. Булочки нет, блядь, зубов нету. Блядь. А, чеснок жрёт, блядь. Сука, дед, блядь, вот дед, блядь, наелся. Как ты, блядь, кусал чеснок? Как ты чеснок? Ты его мусолил, что ли? Нет, мелко-мелко его режешь. Морковку жрёт, блядь. И потом раз его там во рту гоняешь, и нормально. Капусту ешь? Ну, можно через стёрку, конечно, сделать. Да у него, наверное, да. Просто это, десна уже грубые, как ешь, зубы, нахуй. Он... Капусту ешь? Нет. А? Капусту ешь, блядь. А? Только корейскую. Корейскую? Капусту корейскую. Купите ему кто-нибудь корейской капусты, блядь. Или черенок. Черенок ему от корейской капусты. Пускай же. Китайскую штуку. Воду пить. Кого? Дай я. Давай пивни, мне загоняй, я пить буду, нахуй. И материться, нахуй, да? Да. Молодец, Рыжик. Ребятушки, первый сегодня Рыжик. Рыжик с дедом выходит, нахуй. Дед, Рыжик, обувайтесь. Носочки, Рыжик, тебе. Дайте курочку. Давай, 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 давай. Бульдог, носки тебе. Одень. Поверх обуви, нахуй. На. Носки тебе. Подгончик. Димчик тебе с Маринкой подогнали. Одень. Сразу. Так. Ох, смотри, Рыжик. На. Пару пузырек. Так, один бульдогу тут останется. На. На. Все. Это домой. Да, это домой все. Нет, это бульдогу оставил. Пузырек. На. Там один пузырек. Так. Деньги я тебе дал, все. Ну давайте, машите руками нахуй. Давай обнимайся с бульдогом. Дед, иди обнимайся с бульдогом. Прощайся. Ты пошел он нахуй! Все, дед, давай, пока. Рыжий! Чао, какао! Бульдог! Ну говори деду пока. Давай, деда, давай. Деда, пока. Прощаемся. Давай, обнимайся. Ну ее всегда. Давай, прощаемся. Давай, миритесь. Всегда. Миритесь. Миритесь, нахуй, больше не делитесь. Ой, ты посмотри, поперся, не упади. Иди там рыжего, там потом с фоткой пошел, может упасть. Давай, дед, все, короче, в воскресенье давай. Приеду. Давай, дед, береги себя. Счастливо. Давай, дедушка, пока. Пока, дедушка. Давай, дед. Давай, спасибо, спасибо, дед. Не ругайся, дед. Да я не ругаюсь. На, тут косточки собакам унесешь. Можешь, сами поедите там. Это я бульдогу. Давай, дед, все, не ругайся. Ну, бульдог, на тебе водку. Да мы не ругаем. Бульдог, на тебе водку. Подожди. Илья, Никол, сейчас вот затрону, до меня завезете. Сейчас, подожди. Вот. Да я сейчас вон. Куда пошел ты? Куда пошел? А, сам по помойкам пошел. Ну давай, обнимайтесь, нахуй. С дедом. Баба, что ли? По-дружески, хули ты. Что он, блядь, говорит, блядь, там, внимайте, чем он бабы с собой. Ну, блядь, целуйте по-мужски, блядь. Как мужик с мужиком целуйтесь. Давай. Мужик с мужиком. Целуй. Целуй Женьку в щеку, как мужика. Все, Женька, золотые часы засветился ей, блядь. Все, рука отнялась.
Дед, да ты у него руку снимай нахуй. Ой, часы бы снял под шумок нахуй. Снял нахуй. Сколько времени? Тебе что, блядь, дед, какая разница? 20 минут, чё там, на работу? На работу проспать боишься, блядь? На, Джо, на тебе, блядь, вот ты, блядь. Джо, блядь. На работу, дед? Ему на работу, наверное, нахуй. Давай, дед, пока. Короче, пиши письма мелким почерком. Улыбнись. Улыбнись, вас снимают. Или злое лицо сделай. Губу, как губу оттягиваешь? Ну-ка. Давай, дед Губашев, давай, сам. До воскресенья. Вовка куда побежал нахуй. Все, лапку, блядь. Хуй, я думаю. Вот он все уже залез. Нет, вон он выбегает нахуй, пошел, блядь. Деда, тащи. Он водку закинул нахуй. Сюда. Ты будил там, блядь. Аккуратно, сейчас тоже упадет, блядь. Дед ты? Че, Танюшка, тебя куда? На победу? Да. Ключи забыл, блядь. Бомбулюка, блядь. В машине нахуй, ключи бомбулюк. Иди-ка туда нахуй, я приду, блядь. Что-то сказал, блядь, разбежались и клик. Пошел нахуй домой, блядь. Да. Иди прибирайся домой, блядь. Пошел домой нахуй. Бульдог. Раз типа посадки за помойком лазит нахуй. Рыжий, ты что, блядь, вернулся? Друга, загляни там. Рыжий. Чё? Куда пошел? Че он, пьяный нахуй? Да? Сидеть, блядь. Эй, че с ним будет? Че? Ну и че я буду? Ну иди к Таньке тогда, блядь, домой, блядь. Эй, тихо мне не пристрелай. Давай я вас на лесной вылезу. А че тебе, блядь, приставать-то нахуй? Нам он. Я че тебе, блядь? Дай ему это бульдоговская водка. Бульдог водку себе, тебе. Это нам, нахуй. Тебе, бульдог. У Таньки есть. У меня-то есть, это твоя. Куда ты? Рыжий, мы... Едем рядом сначала, потом рыжий. Я же погоню. Блядь! Тебе надо, брюка. Иди там, блядь, вот что тебе, блядь. Ну что сломаешься-то, блядь? Кого? Мусор ничего нет, блядь. У меня машинки нету стирать. Да садись, блядь! Рыжий, так мы поехали на лесную, мы сейчас мы все выгружаем. Ты куда вообще поехал, нахер? А хоть на лесную, хоть на речную. Ну все, на лесную высадим. Двигайся! Ёбаный в рот, блядь! Танька злая сегодня, блядь. Уебнём, Танька, блядь. Подожди, Танюш, пока. Дальше едь. Блядь, дальше мы. Дальше не надо. Это ему туда и это. Блядь, Танюшка только вылезут, туда еще там, блядь. Где тебе, здесь что ли? Вот здесь, на пешеходнике тебе. Танюшка, ну что, ресницы пойдем делать? Да. Все. Кого? Ресницы. Давай, в общем, вылезай. Меня 2 месяца не держались, а потом начала здорово пить, так отпали нахуй. Пока, Танюшка. Пока. Не расстраивайся, Танюшка. Сегодня красивая такая, Танюшка. Я тебя, не пей, блядь. Я тебя потом. Ты мне тоже будешь носить. Сегодня Танюшка не это. Танюх, тоже будешь меня носить. Ты меня не бесил. Ам, нахуй, сидя. Ам. Поскольку как кататься поехал дальше, блядь. Че, рыжий, вас на лесную? А погнали хоть куда мне хоть. Мы тут домой еще сейчас. Рыжий. Поехали, походу. Я хочу покурить. Поедем. Не, так я уже все, мы заканчиваем, все, твоё, все, давай, дерутся нахуй. Зарубиться опять, сутки нашли, все. Вот сейчас, смотри, крыша, что ли? Крыша, что ли? Сейчас. Вон, посижу. Рыжий сейчас опять быстренько обидится и убежит нахуй. О, бля. Лучше пойдем по лесу нахуй, и швы нахуй. Швы, вот, шов нахуй, да. Надо его снять. Болезнь руку, что ли? Болезнь, да. Да, денег не руку. А в чуре воскресенье, где надо болезнь, не работает. Там дежурный тут, он лучше снимает. Я что, хорошо, блядь, снять. А, вот. Ёбаные дороги, ребята, блядь. Бульдог, что бы ты дома сделал? А? Гномы вы чё? Чё сделал, да? Гном, чё? Вон бы огнобился. А гном тебя отпиздить хотел? Огнобился. Он увидит, он тебя отпиздит. Да. Он сейчас сил наберется в больнице нахуй. Тебя пиздить будешь. Нет, в кадык тебе надает нахуй. Так что, блядь, аккуратно нахуй, бульдог. Вот здесь. Хоть ты. Бульдог, проводи только рыжего до бомбулюка, слышишь? Чтобы, блядь, никто не сил. Да и сам не воспользуйся им, блядь. Ты, блядь, переживаешь за рыжу, чтобы никто не засил, а бульдог сам возьмет его и засилует нахуй. Нихуя сейчас ползти и блюется, да?
Ползти, он сначала... Вам сначала дойти... Поползешь. Все, давайте прощаемся, ребята. Все, жмем руки. Давайте, все, пока. Чао, какао. А не, Бульдог с тобой пошел. А? Бульдог уже с тобой пошел. Бульдог, ты с ним пошел? А? Нет, я не понял. До свидания. Я оттуда. До свидания, Рыжий, до воскресенья, блядь, паскудник. А почему паскудник? Блядь, может, ты, блядь, не прощаешься, блядь? Сейчас посмотрю. Че там вот где? Ты че, куда? Куда рвешь? Домой. Все, нахуй. Ой, блядь, ули. Бульдог, ты тоже власть, курди? Ты тоже пошел? У тебя пузырь есть, все деньги есть. Иди, власть. До свидания, говори. Ой, блядь, пахай. Давай, до свидания, буду в воскресенье. Короче, у меня все нахуй. Давай, блядь, все, блядь. Чао, какао. Бля, аккуратно под машину хоть не броси, блядь, то задай я тебе нахуй. Все, Рыжий поскакал нахуй. Круга наворачивает нахуй. Бля, давай, выходи, что ты как сидишь-то, бля? Выходи. Выходи. Бля, не зевай. Носки забери сзади. Иди, бля, куда? Вот, носки вот лежат у тебя. Нет, я в другой знак. Вон, туда нахуй. Вот, все, бери. Давай быстрее же машину, блядь, заглухнем тоже. Некогда, тело-то можно. Бульдог, блядь, не тупи, ёпту мать, ты чё хрёт-то, блядь? Открывай дверь-то, выходи, ёпты, ты чё? Понятно, не могу, блядь. Где-то нет. Не он приходит. Рыжий, здорово. Танька, блядь, меня себе зовёт, блядь. Да нахуй ты не нужен, Танька, блядь. Не ебать, не хлебать не можешь, блядь. Давай, до свидания, нахуй. Давай, выходи на машину, едь, быстрее. Давай, до воскресенья, бульдог. Пока. Да-да-да. Выходи, Танюха. Какая Танюха, блядь, вон ушла к подруге, блядь. Ты чё, ёбнулся, Танюха. Выходи быстрее, блядь, пока машина там ГАИ едет. Давай быстрее, гаишники едут. Давай, бегом, Рыжий отгоняй, Рыжий там два пузыря, нахуй. У тебя пузырь. Давай, до свидания, нахуй. Давай, уебывай. Ты, блядь, можешь быть или нет, сука, блядь, паскудник, блядь. Под машину только не бросься, блядь. Пока! До воскресенья! Блин, дайте сигареты. Нету, они все, блядь, две пачки наши, себе взяли. Все к себе. Давай закрывай дверь, ёб твою душу мать, блядь! Давай быстрее, блядь. Давай, пока, до воскресенья! Пока! Давай, до воскресенья! Давай, всем пока, нахуй! Давай. Стремянка, блядь. Стремянка, он тут, блядь. Ебаный ворот, ребята, все, мы поехали жига, блядь, в физоне, блядь. Все, пацаны, что он грустит, нахуй. Давай иди, блядь, под машину бросим, нахуй. Это будет трэш, нахуй. Трэш-шок, нахуй. Рок-н-ролл, блядь, ребята, нахуй. Эти паскуды, свои там, блядь. Приходи, блядь. Приходи под машину, нахуй. Заебали, блядь, ребята. Ой, блядь, ребят, я не знаю, как вы говорите, блядь. Че их, блядь, жалеете, блядь. Я не сами, блядь, охуеть, как. Ебать, блядь. Заебывают, ребята, устаешь с ними, пиздец, нахуй. Они мозг мне катал, и он Рыжий пошел, блядь. А Рыжий тоже хитрый жук, блядь. Водку оставил, хотел бульдог еще взять, нахуй, как по привычке. Ладно, ребят, будем, в общем, вот такие видосы были на этой неделе. Пальцы кверху, ребят, если понравилось. Не понравилось, тоже пальцы кверху, вам не жалко. Нам приятно, нахуй, ребятушки. Давайте, там еще можно будет разыграть футболочки. Это все будет потом. Все, пальцы кверху, пожалуйста.